Все, отстаньте. Ваши видосы, они говно. Чаще всего вы кидаете свои каналы с каловыми нарезку по Майнкрафту и говорите: о, там Фредж новый видос выпустил, блядь. Реакция на реакцию. Блядь, так это, алё, это мы смотрели когда, год назад? А, блядь, что? Это актуальный видос. Господи. Там LJ будет. Вот это... Вот это прикол! Вот это сильно было. Вот это было ебать сильно. Вот это хорошо. Тупо лучшее, блядь, что я видел в своей жизни, блядь. Это реакции стримеров, что ли, блядь? Стендап ебанул просто. Понимаете, это же... А там я буду, интересно? Бля, а что ваш батя тут забыл? Ну это вообще, короче, уже позор. О, ясно. Нихуя колдует. Хокаги Сосаги, блядь. Сука, что? Нихуёво мужик может. Осторожно. Бля, если её батя увидит это, она, наверное, уже мёртвая, мне кажется. Ставки на спорт! Блядь, нихуя, мне сейчас по ушам ебануло! Басбуст надо вырубить. Пиздец. Стишок. Я ебал твою тёлку, у. Я ебал твою тёлку, у. Требую реакцию стримеров на реакции стримеров, иначе это хуйня, все зря. Ай, блядь, ай. Что, блядь? Боже мой. Что-то внутри меня сильно тревожит. Знаю, как ты меня ждёшь. Я могу по тебе подсказать, мальчик, что тебя тревожит. Раз. Я, ну, каждого можно унизить и оскорбить, понимаете? Один... Помазать. Слепой. А я еще жива, блядь. У меня получается. Внимание, я вот так сижу. Вот так, смотрите. Я беру, блядь, перематываю видос. Вот так сижу. Это вообще что за хуйня? Я такой, что за говно, нахуй? А я еще жива, блядь. У меня получается только вот так. Пизду, хуйня какая-то, блядь. Ёбок, блядь, сверху. И ты все поймешь. И что ты? Бля, мне неинтересно смотреть. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Там маме помогал. Какого хуя? Она так похожа на Ивангая, блядь. Сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Полчаса я в день на компьютере играл. Чайник закипел, почту посмотрел. Хоть и без подливы, но я кашу всю доел. Получал оценки. Блядь, это пиздец. Чё за хуйня? Оценки в школе с плюсом 5. Ставки на спорт! Хорошо, блядь. Компания. Бля, ебать дисквард, ебать дисквард, ебать дисквард. Ой. Я это смотрел или нет? Слева или справа, блядь, выбирай. Ой, блядь. Я не пойму, типа, это PlayStation Move или что это, блядь? Я надеюсь, что это PlayStation Move, чуваки. Я такие микрофоны видел, они в специальных магазинах продаются. Цвет моей жопы синий. А спасибо, батя Лазина. Хеликоптер! Тикток говно! Тикток говно для... Блядь, походу самые адовые чуваки. Часть.
Че за говно, бля? Хеликоптер, бля, куда лететь? Улетай, блядь! Аутистов! Тикток говно полнейшее для аутистов! Не снимайте в Тикток! Не снимайте в Тикток, понятно? Понятно! Понятно! Красава! Новый Тикток! Чи, да? Чи, да? Чи, да? Чи или не чи? Чи, да? Чи, да? Че за долбоёб, блядь? Меня бомбит, нахуй! Что у него там, блядь, не пристегнулся, нахуй? Никогда не пристегивайся, мужик. Никогда в жизни, блядь. Кики, ты меня любишь. Вы едете, скажешь, что никогда не идешь от меня. Потому что я хочу тебя, и мне нужно тебя. И я за тебя всегда. Hey, what's up, everybody? This is... Топотом. Хуя он бит разъебывает. Вот танцуют мальчики, девочки влюбляются. Только бы родители это не увидели, не забрали нас домой в этот вечер выпускной. Вот танцуют девочки, кольца, серьги, фенечки. Вот танцуют мальчики. You're such a fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. Что по жопе, блять? Ну я вам могу сказать, что по жопе. Фиксируйте, блять. Вот, например... Давайте нормально с вами найдем кадр. Ну вот это для Инстаграма, да? А вот это в жизни. Это вот так работает. Еще раз, блять. Вы поняли, да? Я пояснил заранее. Кто? Кто подписался, блять? Серьезно? Кто это? Смотрите. Опа-на. Здравствуйте. Как дела? У меня уведомления просто сегодня отключены, сорямба. Потому что меня додики обузят прайм. Обычный квай давно не смотрели. Че, на милых девочек смотреть захотел? Милые девочки у меня только в Инстаграме, братик. Не посмотришь. Я просто представил, прикиньте, валюта в прокладках была. Красив, дышать, давай, Флэмми, потом Макдак пойдем. Чтобы не мешать эти облака, фиолетовая вата, магия цветов со льдом наших ста... Блять, что за 4К? Он, короче, не умеет видосы делать, все. Это вибратор ее, блять, кто-то спросил. Нет, по приколу.